Всем привет, жизнь жигулиста. Машина постояла 2 месяца. Ой, 2 месяца. Меньше месяца. Постояла. 2-3 месяца назад менял амортизаторы. Амортизаторы задние белорусские. Это Жигуль классика. И вот смотрите. Это тут снизу стандартные резиночки. Вот что с ними случилось. Еду такой. Думаю, что у меня там за цокот, стук. Тут еще лучше. Сейчас я подвешу фонарик. Тут что, лампочка. Вот оно как. Конечно, будут у меня работать амортизаторы, сука. И болт, наверное, погнуло или не. Короче, в белорусских амортизаторах вот таких красненьких хуйня резинки. И амортизаторы тоже, там проставки стоят под пружины, не предназначены вообще под завышение лифта. Все, пока-пока. Вот уже все поменял. Новых наличий не было. Ну, в смысле, дома не было. Со старых поставил. Но они такие еще, пока я новые куплю. Они еще живые. И заработали. Так что зря я пиздел на амортизаторы. Фенекс, по-моему. Вот написано. Нормально. Должны работать. Все, пока-пока.